5 часов. И что бы вы думали, конечно же, мы будем проводить этот вечер с марта вместе с нами. старт шоу Чему Кейт Бланшетт назиграла миссис Смит? Как набрать целых 100 слов за одну минуту на айфоне? сыграть соло на ударных просто на iPad. И вообще, как получить подарки? Мы об этом рассказываем каждый день. Если вы правильно отвечаете на один вопрос, получаете множество всего, что есть возле меня, и радует мой взор. Ну и зараз нас буду радовать и Катюха. Катюша бланшетт. Их узла ты Кейт Бланшетт. А может бланшетт бланшет. Кейт Планшет. Между прочим, Катюха снялась ага. уже больше, чем в 40 фильмах. О... И вообще является обладателем двух Оскаров, трех золотых глобусов, трех премий Бафта. Вообще и, и имеет свою даже звезду на аллее славы. Пощастило. Але при этом она могла зазняться и отримать роли у драме «Близкий». До этого еще миссис и мистер Смит. Але а? в результате это не стало, потому что она завагиняла. Она была беременна, и поэтому миссис Смит стала сама Анджелина Джоли. В любом случае, девушка не расстраивалась ни в коем случае, потому что семья ну, прежде всего. И... Так, и, короче, она смогла как раз поеднать и семью, и при этом карьеру, потому что она потом отснялась о дивной истории Бенджамина Баттона. И всего Жасмин, всего, что... Жасмин, а еще хоббит, и в хоббите. И в результате заработала потребные И о! слава! Парень Пак имени Эпплмен выложил на YouTube видеоролик, где он играет на барабанах. И за барабанил он, представьте себе, в YouTube аж 2 миллиона просмотров за это видео. Йоу! Э, ну почти, почти два. В общем, э, имя так мы озвучили. Так, что это первый дает такие назначения. Я ну можно сказать, и па. И пора папам. И нарешті мы можем свайпать не одним пальцем, а всема... Ну, жартую, на самом деле я лишь двума, но таки это будет пошвидшувати надзвичайно. Ваши смс, месседжей у всяких месседжеров. Теперь можно найти спеціальну річ, а саме Nintype для iOS-це, надзвичайно швидкий свайп свайпы для гаджетов. Да, между прочим, для того, чтобы научиться набирать этот текст на вот подобной клавиатуре, в общем, сделан специальный туториал в э, ну, как и, и игровой такой себе приложение. Который позволяет всему этому обучиться быстро и делать это ловко и печатать в минуту там около 100 слов, даже больше. Друзья, настал час вынудить себя за уважность. Заходите на нскп с Вин Ван и Ман и выбирайте правильную витву. И вы получите запас кавы и чашку от Нескафе Треводному. Но также вы получите от нас аплодисмент, рукоплещущий вам <laughs> и вашему, так сказать, уму и сообразительности, если правильно отвечаете на вопрос Викторина, который сейчас озвучиваю. Итак, какую информацию фиксиру... будет фиксировать компьютерная мышка QG от компании Mionix из Швеции? Мы Вспоминаем, сейчас говорили об этом. Итак, первый вариант уровень адреналина. Другий варіант э, серцебієні і вже третій варіант уровень IQ. Ми що перевірили ваш уровень IQ. І нагадаю, що ви можете отримати червону чашку та запаскаво, і ми оберемо аж два переможці. Отже, перший той, хто швиденько наклікав правильну відповідь, а другого рандомно знайдемо ваше прізвище серед усіх, хто відповів вірно. Ну а просто зараз ми пригадаємо, що у нас відбувалося у нашій суперпрограмі. Сьогодні у стартап-шоу ми спілкувалися із ком'юніті менеджером проекту Часопис. Наше місто, наш часопис. Ми підпочитаємо називати Креативное пространство mm. или пространство для твоего бизнеса, пространство это для твоего. Например, клубного характера, пространство. Пространство, постер, да. Но на самом деле мы были первыми. То есть О, после этого, да, мы были, вас. мы были трансферами. <laughs> и после нас, действительно, вот я смотрю, что сейчас это повторяющееся. Но это, наверное, это единственное место, где это реализовано не только в словах. Ну и концептуально в том числе. Также мы еще и помним, что наши а, замечательные звезды и артисты отвечали на некие страшные вопросы. И их воображение, и не гейзер, и не фонтан, а просто нечто ошеломляющее. Давайте вспоминать. Гейзенбаг, Гейзенбаг. Вау у нас музыка немецкий С Германией, типа по-английски. Какой-то японец. Да лайки, Или на немецком. Какой-то немецкий язык. Бак для заправки бензина. Ну что ж, мы э, будем готовиться к новогодним праздникам и уже ровно вот завтра включать нас на 2 часа дня и переводить стрелочки в смарт пространство. Я с Эстер Топшоу лайка, мистер Саня, завтра почуемся и побачимся. Вай фай, бай.